пришли, смеясь над нею. О Боже, плакала она, зачем меня ты создал нищей? Я одинока, я бедна, с чем я войду в твое жилище? Вдруг свет, как тысяча огней, сверкнул вокруг во тьме унылой, и видит девочка пред ней посланник неба светлокрылый. Не плачь, малютка, не грусти, промолвил тихо гость небесный, ты можешь Богу принести своих слезинок дар чудесный. Взгляни, малютка, на земле, куда твои упали слезы, там вырастают, там во мгле цветут прекраснейшие розы. Ты розы светлые сорви, иди к заветному порогу, и дай страдания, дар любви, отдай дитя младенцу Богу. И вот с кошницею цветов, цветов усеянных шипами, она вошла под Божий кров, сияя светлыми слезами. И ей в ответ почался ты, как искры звезды.